В выставочном центре «Казак Палац» открылась вторая межрегиональная выставка-конференция «Безопасность, защита, охрана». Среди основных разделов выставки – защита и охрана в частном секторе и промышленности, услуги охранных и юридических агентств, пожарная и техногенная безопасность, охрана труда и информационных технологий. Мы цель, э, социально направленная организация. Мы охраняем от промышленных гигантов, как я уже это указывал, до школ, детских садов. У нас есть желание ознакомиться с опытом партнеров, коллег, конкурентов. Выставка очень интересная, мы в дальнейшем планируем участвовать. На выставке демонстрируется спецтехника ГСЧС, подразделение национальной полиции Украины, проводится обучение правилам поведения в чрезвычайных ситуациях, практикумы по оказанию медицинской помощи. Данная выставка «Безопасность, защита, охрана-2016», которую мы сегодня открыли, предоставляет всем возможность ознакомиться с новыми тенденциями и технологиями в сфере безопасности. Большую роль выставки будет отведено системам раннего обнаружения, выявления чрезвычайных ситуаций и оповещения людей в случае чрезвычайной ситуации. Эти системы позволяют на первоначальном этапе спрогнозировать возможную аварию, предупредить ее, а если она и случилась, то известить о ней персонал предприятия и аварийно-спасательные службы. Активное участие в выставке принимают волонтеры, а специалисты Запорожского кровеческого музея представили экспозицию «Ато. Вина за незалежность». Проверить свои знания об охране труда можно было во время брейн-ринга, организатором которого стал Запорожский областной центр охраны труда. Вот уже второй год подряд в Запорожье торгово-промышленная палата проводит выставку конференцию ⁇ Безопасность защита охрана ⁇ которая посвящена актуальным вопросам обеспечения промышленной, личной безопасности, охраны труда и другим актуальным вопросам. Тематика чрезвычайно интересна, чрезвычайно актуальна для нашего региона. Это и близость к зоне АТО, это и падение уровня социально-экономической населения. Это и э, рост э, преступности в городе. Экспозиция Безопасность, защита, охрана 2016 продолжится 23 апреля до 17.00 в выставочном центре Казак Палац по адресу улица Победы, 17Б.